нагрелась. Включаем. Стекает по стенкам. На видео плохо видно. Вот это ж ручьем. Так, ну, будем скрывать. Так, без этой фигни не включить. Тут магнит находится с этой стороны. Прилипает. Вот, достал этот датчик. Есть такой магнитик у меня. Я его сюда раз и примагнитил. Теперь должно включиться. Так. Где-то, кроме иголки, еще где-то бежит. Надо будет разбирать. В общем, я так понял, проблема здесь вот неплотно садится вот эта вот штука. Больше нигде течь не будет. Наверное, посажу ее для надежности либо на силикон, либо на высокотемпературный клей. Наглухо, чтобы уже не снимал. Ну и все, тогда посмотрим. Все аккуратненько сделал, засиликонил, посадил на место. Теперь можно собирать. Ну, отлично. Все сделали. Все, бежит только из иголочки, как и должно быть. Всем спасибо. Если помог, ставьте лайк.